Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте сегодня посмотрим треугольник Карпмана через призму жертвы. Рассмотрим роль жертвы через увеличительное стекло в этом треугольнике. Итак, что же такое вообще роль жертвы? Жертва – это человек, который воспринимает себя бессильным, беспомощным, страдающим. Он или она ощущает, что не может самостоятельно решить проблему и ждет спасения извне, или пассивно страдает. Ключевая установка жертвы – я не могу сам или сама, да, мне нужно, чтобы кто-то меня спас. А теперь давайте посмотрим, как работает психология с ролью жертвы. Шаги выхода посмотрим на примере сказка «Золушка». Первый шаг – осознание своей силы и право выбирать. И да, Золушка на балу осознает свою силу, красоту, привлекательность, какая она умница, красавица, мастерица, умница, и танцует хорошо, и поет. Ведь не зря она, натирая полы, танцевала, и не зря она, мурлыкая, вместе с котом пела песни. И у нее появляется право выбирать, где, узнать или не узнать отца. Я не имею права, да, вас подставить, батюшка. То есть она выбор делает. Она могла узнать, но не рассекретила отца. Переходить, допустим, от вопроса, почему со мной это происходит, к вопросу, что я могу сделать. Она так и делает. Она не думает теперь про причины. Она думает, что можно сделать. Она проявляет свой прекрасный характер, где она совсем не жертва, в танце она не жертва, когда она поет, она не жертва. Смотрите, когда она общается с принцем, ну какая же она жертва? Она говорит о своих капризах. Я люблю мороженое. Больше всего на свете. Дальше шаг следующий. Учиться брать на себя маленькую ответственность без страха. И она берет эту ответственность. Она уходит из дворца, чтобы не оказаться в лохмотьях в полночь у разбитой кареты с мышами. Она уходит. Следующий шаг – это разрешить себе испытывать гнев и силу, а не только страдания. А здесь помните, когда Золушка надевает сестрице туфельку, она ведь не просто страдает, она злится на себя. И она понимает, что она сильна. Так что же происходит? Вот этот всплеск самости, гнев этот происходит. Следующий шаг – видеть, что любовь и уважение можно получить не через страдания, а через честность и живость. И когда ее отыскали, разыскали, помните как? Когда сестрица на балу не смогла танцевать в этой туфельке, и отец вышел из роли жертвы, наконец-то он привел свою дочку и показал, вот она, вот, она плакала, вот вторая туфелька. То есть отец получил уважение не через страдания и подчинение, а через честность, через живость, через действие. Конец у сказки хороший. Очень многие сказки, да почти все сказки построены на этом треугольнике Карпмана. Жертва, преследователь, спасатель. Сказка ложь, давней намек, добрым молодцам и девицам красным урок. И вот в этой сказке, если бы не случилось чудо, если бы не было крестной волшебницы, плохо бы все закончилось. А чем опасна роль жертвы? Вот роль жертвы приводит к постоянному внутреннему страданию,
притягивает преследователей и спасателей, а затем рождает новые конфликты. Но если посмотреть сюжет внимательно, так оно и есть. Золушка постоянно страдает, хотя мы это не видим, она слезы свои скрывает. Притягивает преследователей, спасателей. Да, спасателей у нее много. Появляется фея, появляется король, преследователи возникают новые, которые ищут, разыскивают обладательницу хрустальной туфельки. И появляются новые конфликты. Конфликт новый. Надеть туфельку сестрице или нет? Признаться или принцу, когда она его встречает, или нет? И все это забирает энергию на поддержание образа бедного меня, бедной меня. Золушка такая бедная, такая несчастная. Встречает она принца в лесу, но она же не может открыться, потому что она в нищенской грязной одежде. Она, ничем не напоминает ту принцессу прекрасную на балу, кроме как своим чудесным голосом. И она убегает. И туфельку наденет. Почему? Пойдет потом плакать, но наденет. Сердце у нее будет разбито, разрываться будет на части, но туфельку наденет. Почему? Выученная беспомощность. Вот это и есть выученная беспомощность. А она забирает энергию на поддержание образа «бедная я». Ограничивает развитие, потому что нет ответственности. А нет ответственности и нет роста. Рано или поздно это начинает вызывать раздражение у окружающих. Но, конечно же, не в сказке. Конечно, в сказке магия сказки, она и в картах Таро. Таро подход ведь очень древний. Использовать карты для диагностики внутренней динамики жертвы правильно. Например, смотрите, жрица – это пассивность, страшный суд – это пробуждение, повешенный – это жертва. Вопросы к раскладам идут, где я отказываюсь от своей силы, как я могу вернуть себе внутреннюю опору, что мне мешает выйти из позиции жертвы. И карты будут брать информацию из Вселенной, из ее информационного поля и давать ответ, адресный ответ именно тебе. Но есть один еще тонкий момент в работе с жертвой. На жертву нельзя давить или обвинять. То есть нельзя давить или обвинять, человека в роли жертвы. Это только укрепит его защиту. Вы будете одним из преследователей. Нужно мягко, бережно, через осознание и маленькие опыты, силы вести человека к позиции ответственности и свободы, как вела ее фея, мальчик Паш. Это про Золушку. Ну а короля вела к освобождению от роли жертвы, любовь к своей дочке. Вот вспомните ситуацию, где вы попадали в треугольник, и просто вот вспомните ее, а потом возьмите тетрадку, лист, блокнот, неважно что, и перепишите эту ситуацию как здоровую версию, где вы уже не жертва, а как бы могли действовать иначе, оставаться в силе. И тогда можно сделать простое, но очень эффективное упражнение. Оно и называется «переписать сценарий». Вот это упражнение, когда вы тяжелую ситуацию просто возьмете и на бумаге пропишите, и с бумаги еще и прочитаете вслух потом. Перепишите сценарий вот той какой-то тяжелой, гнетущей для вас ситуации. Перепишите сценарий.
ну, как вам хорошо, как вам нравится, где вы бы были, ну, не жертвой, а все-таки были победительницей, победителем на коне, а не под конем. И вот переписывание сценария очень помогает сдвинуться от таких автоматических ролей к осознанному выбору. И Таро здесь очень хорошо работает, именно психологическое Таро, психология Таро работает. Еще такой момент, что иногда сложно как-то принять карты. Но есть другой момент. Очень тяжело человеку говорить о конкретных личных ситуациях и переживаниях. Это боль, это страдание. Через карты это все гораздо менее травматично происходит. Это как бы немножко отстраняется человек. Он не раскрывает свою душу, он через карты. Он может это признавать, не признавать, варианты брать, не брать, выбор делать. Но это безопаснее работа с картами, чем откровенный психоанализ. Вот это раскрытие этого метафорического черного ящика подсознания, которое неизвестно во что еще может перейти. Поэтому карты, они как раз именно Таро, они очень бережно, очень щадяще помогают работать, прорабатывать роль жертвы, выводить ее из этого состояния к новой, хорошей, счастливой жизни, где человек настоящий, и мы в конце видим Золушку настоящей, а не все, что там пластами идет. Вот это ее заботы мачехи, вот это сестрицы, вот это переживание за отца, стыд за него, жалость к нему. Все становится на свои места. И отец меняется в сказке. Сказка заканчивается очень хорошо, но в жизни все бывает по-разному и зависит не только от самого человека. Зависит прежде всего от его желания работать. А дальше, как в сказке, есть и помощники, есть и преследователи, но треугольник Карпмана чем и интересен, что все три роли, они не постоянные, они меняются, и жертва может стать спасателем, как она в сказке Золушка становится спасателем, по сути, для короля отца. Преследователь может стать жертвой, мачеха, сестрицы, потерпели полное фиаско, полный крах. Ну а спасатели, они там так и остались спасателями в сказке Золушка. И хорошо, что они перешли ни в какую другую роль. Вот, давайте не будем торопиться с выводами, все осмыслить, продумать. И очень полезно писать письма небольшие или дневник вести себе о своих ситуациях. Вот, допустим, написать, так было, да, вот ситуацию написать, выйдет боль, когда вы описываете все это. Почему несколько раз в психологии историю тяжелую, грустную проигрывают, слушают или записывают? Боль выходит. А теперь давайте ее перепишем по-другому. Здоровую версию напишем. А как бы вот хорошо прошло? Вот как бы было здорово все. И поверьте, целебный эффект замечательный просто. А карты Таро помогут,
не срывать маски, не открывать свою душу до конца, не выворачиваться, как говорится, душой наизнанку. Это больно, потому что. И ты, если ищешь помощи, естественно, тебе тяжело будет говорить откровенно, очень тяжело. Так что, дорогие мои, жду вас на расклады психологическое Таро. Приходите на авторские расклады, на адресные расклады, индивидуальные, только для вас, только для тебя. И карты с помощью психологии, а в них заложена глубинная психология, расскажут тебе, что было, что есть, что будет, что делать, и приведут тебя к счастливой, радостной жизни. Ты обретешь себя и свое «я», настоящее «я».